Молитвы утренние. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Боже, милостив буди мне грешному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва ради Пречистая Твоя Матери и всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззакония наши, Святый, посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дай нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Восставши от сна, припадаем Ти блаже, и ангельскую песню вопием Ти сильнее. Свят, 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 еси Боже Богородицею, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! От одра и сна воздвигал мя еси, Господи! Ум мой просвети и сердце, и усне мое отверзи! Во еже пети Тя, Святая Троице! Свят, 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 еси Боже Богородицею, помилуй нас! И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь! Внезапно судья приидет, и коего ж до деяния обнажаться, но страхом зовем в полунощи. Свят, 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 еси Боже Богородицею, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна восстав, благодарю Тя, Святая Троице, яко многие ради Твоей я благости и долготерпения, не прогневался еси на мя ленивого и грешного, ниже погубил мя еси со беззаконьми моими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежащего воздвигал мя еси, во еже утреннего Ти славословить и державу Твою, и ныне просвети мои Мои очи мысленные я, отверзи моя уста, поучатися словесем Твоим, и разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и пейте Тя во исповедании сердечнем, и воспевайте все святое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареве нашему Богу, приидите, поклонимся и препадем Христу Цареве нашему Богу, приидите, поклонимся и препадем самому Христу Цареве и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омый мя от беззакония моего и от греха моего очисти мя, яко беззаконие мое, а знаю, и грех мой предо мною есть вину, Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех Твоих и победиши в них да судишься, Дите ти, себо в беззаконии зачат есть ми во гресех, родимя мати моя, себо истину возлюбил еси,
Безвестная и тайная премудрости Твоей я явил миссии, окропиши мя и сопом и очищуся, омыеши мя и паче снега убелюся, слуху моему даси радости веселье, возрадуются кости смиренные, отврати лице Твое от грех моих, и вся беззакония моя очисти, сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от меня. Воздай мне радость спасения Твоего, и Духом Водышним утверди меня. Научу беззаконные путем Твоим, и нечестивые к Тебе обратятся. Избави меня от кровей, Боже, Боже, спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, усне мое отверзишь, и уста моя возвестят хвалу Твою, яко аще бы восхотелось и жертвы дал бы хубо, все сожжения не благоволиши. Жертва Богу, дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сионом, и да созиждутся стены Иерусалимские. Тогда благоволиши жертву правды возношение и всесожжение моя, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всеми невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истина от Бога истина, рожденно несотворенно, единосущно Отцу, им же вся быша, нас ради человека и нашего ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы его человечеся, распятого же заны при понтистем Пилате и страдавшего и погребенно, и воскресшего в третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судить и живым и мертвым, его же царствию не будет конца, и в Духа Святаго Господа животворящего, и же от Отца исходящего, и же со Отцем и Сыном споклоняемо и славимо глаголавшего пророки, во едину святую соборную апостольскую церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти мя грешного, яко николи же сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да не осужденно отверзу уста моя недостойная, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна восстав полуночную песню, приношу Ти спасе, и припадая вопию Ти, не дашь мне уснуть и во греховней смерти, но ущедри мя распнися волею, и лежащего мя в лености ускорив восставим, и спаси мя в предстоянии молитве, и по сне ночнем воссияемый день безгрешен Христе Божий, и спаси мя. К Тебе, Владыко, человеколюбче, от сна восстав прибегаю, и на дела Твоя подвязаюся милосердием Твоим, и молюсь о Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, и избави мя от всякие мирские злые вещи и дьявольского поспешения, и спаси мя и введи в царство Твое вечное. Ты боюсь и мой сотворитель, и всякому благу промысленник и податель, о Тебе же все упование мое, и Тебе славу воссылаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же многою Твоей благостью и великими щедротами Твоими далось мне, рабу Твоему, мимошедшее время ночи сия без напасти прийти, от всякого зла противна. Ты сам, Владыко, всяческих творче, сподоби мя истинным Твоим светом и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Вседержителю
Боже, силы всякие плоти, вышни живые, на смиренные презирая, сердца же и утробы испытуя, и сокровенное человеку в яве предведы, безначальный и пресносущный свете, у него же не есть применение или приложение осенения, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твоих щедрот дерзающие, от скверны к тебе у стен творим, и остави нам прегрешение наше, я же делом и словом и мыслью, ведением или неведением согрешенное нами, и очистенное от всякие скверны плоти и духом, не даруй нам бодренным сердцем и трезвенную мыслью, всю настоящего жития ночь прийти, ожидающим пришествия светлого явленного дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога, и Спаса нашего Иисуса Христа. Он же со славой Судья всех приидет, кому что отдать и по делам Его, да не падше и обленившийся, но бодрствующим, и воздвижение в делании обрящимся готове, в радости божественной чертог славы Его совмидя, где же празднующий вас непрестанный, и неизреченная слада зрящих Твоего лица до врота неизреченную. Ты выяси истинный свет, просвещая, освящая всяческое, натяпается тварь во веки веков. Аминь. Я благословим, Вышний Боже и Господи милости, творящего присно с нами великое же и неисследованное, славное же и ужасное их же нечество, подавшего нам сон во упокоение немощи наше и ослабление трудов многотрудной плоти. Благодарим Тебя, яко не погубилися нас беззакониями нашими, но человеколюбство выси обычно и в нечаянии лежащее не воздвиг. Воеже словословите державу Твою, тем же молим безмерную Твою благость, просвети наши мысли, очесай ум наш от тяжкого сноленности восстави, отверзи наши уста и исполни я Твоего хваления, якуда возможем непоколеблемо петь и же исповедатися Тебе во всех, и от всех славимому Богу, безначальному Отцу, соединородным Твоим Сыном, и всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой о благодати, вступайте правыми настави путем Христовых заповедей, бдете к песне укрепи, уныние сон отгоняющий, связано пленницами грехопадений, мольбами Твоими разреши, Бога невесту, в нощи мя и во дни сохраняй, борющих враг избавляющий мя, жизнодателя Бога росшая, умершленными страстьми оживим, я же свет не вечерний росшая, душу мою ослепшую просвети, святим, о дивная владычня палату, дом Духа Божественно мене сотворим, врача росшая, врачуй души моя многолетные страсти, волнующаяся житейскую бурею костезимя покаяние направи, избави мя огня вечнующего и червя же злаго и тартара, да мя не явиши бесом радование, и же многим грехом повинника, ново сотвори мя обетшавшего нечувственный ми пренепорочное согрешение, страна муки всякие покажи мя, и всех владыку умоли, небесное милочите веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Дева, услыши глас непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам пречистая, души моя скверно очищающие, стенание от сердца приношу Те непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою прими, и Богу благоутробному принеси, превысшая ангел мирского мя превыше слития сотвори, светоносное сине небесное, духовную благодать во мне направи, руце воздею и уст не к похвалению, осквернены скверную всенепорочная, души тленных мя пакостей избави, Христа прилежно умоляющий, ему же честь и поклонение подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Многомилостивый и всемилостивый Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви шел и воплотился Иси, якуда спасеши всех, и паки спаси, спаси мя во благодати молю тя, аще бы от дел спасеши мя, неси благодати дар, но долг паче, ей многие в щедротах и неизреченный в милости, веруй бо в мя, рекл Иси о Христе мой, жив будет и не узрит смерти во веки, аще убо вера, я же в тя спасает отчаянные, все верою спаси мя, яко Бог мой си ты и Создатель, вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не обрящаши бо делать ню до оправдающих мя, но та вера моя да довлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, тогда покажет мя причастника славы Твоей вечные, да не убо похитит мя сатана и похвалится слове, еже оторнуть мя от Твоей руки и ограды, но или хощу спаси мя, или не хощу, Христе спаси мой, предвори скоро, скоро погибо. Ты бо еси Бог мой, чрево матери моя, сподоби мя, Господи, ныне возлюбите тя, яко же возлюбих иногда той самый грех, и паки поработать и тебе без лености точно, яко же поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработаю тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно и во веки веков, аминь. Святые ангели, предстояй окаянной моей души и страстно моей жизни, не остави меня грешного, ниже отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому демону обладать и мною насильством смертного сего телесе, укрепи бедствующую худую мою руку и настави меня на путь спасения, ей святые ангели Божии, хранителю и покровителю окаянные моей души, и тело, вся мне прости, лики митя оскорбих во вся дни живота моего, яще, что согрешив пришедшую ночь сию, покрый мя в настоящий день, и сохрани мя от всякого искушения противного, да ни в коем гресе прогневаю Бога, и молися за мяко Господу, да утвердит мя в страсе своем, и достойно покажет мя раба своей я благости, аминь. Пресвятая Владычице моя, Моя Богородице, святыми Твоими и всесильными мольбами, отжени от меня смиренного и окаянного раба Твоего, уныние, забвение, неразумие, нерадение и вся скверное, лукавое, хульное помышление, от окаянного моего сердца и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищ есть мое окаянием, и избави меня от многих и лютых воспоминаний, и предприятий, и от всех действий злых свободи мя, яко благословенно еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Моли Бога мне, святый угодниче Божий, яко аз усердно к Тебе прибегаю, скорому помощнику и молитвеннику о душе моей. Богородице, Деву, радуйся, благодатная Мария, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивное даруем, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, и помилуй отца моего духовного, родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей и всех православных христиан. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей и всех православных христиан, и прости им вся согрешение, вольное и невольное, и даруй им Царствие Небесное.
Достойно єсть, яко воістину блажитітя Богородицю, пресноблаженної, пренепорочної Матір Бога нашого, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова росшую, сущую Богородицу тебя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистая Твоя Матери, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, помилуй нас. Аминь.